А це Олександр. Йому 74 роки. Чоловік віддає перевагу нетрадиційній медицині. 40 років тому він отримав серйозну травму голови та відтоді прийняв для себе рішення більше прислухатися до свого тіла та організму. Олександр розповідає, що минулоріч був випадок, коли він прокинувся зранку та не міг піднятися. В один момент в чоловіка відмовила права сторона тіла рука і нога. У лікарні йому повідомили, що він переніс інсульт. У каждого человека есть жизнь до и после. У каждого, без сомнения. Вот. И когда вот это вот случилось, да я начал изучать э, психосоматика. Психосоматика. Что это такое? Это э, причины заболеваний у человека. Почему они происходят э, на ментальном уровне. Это э, авторы американские авторы, знаменитые по всему миру. Это Лиз Бурбо и Луиза Хей. Они полностью, особенно Луиза Хей, она э, объясняет причину, почему у человека происходит такое. И когда это я начал читать и я вспомнил еще и китайская есть философия, которая говорит, что э, разум, он как компьютер, да, то есть мысль порождает слова, слова порождают действия, действия становятся привычкой, привычка формирует характер, характер формирует нашу судьбу. То есть то, о чем мы думаем, оно всегда происходит. Олександр довгі роки вивчає китайську медицину, індійські практики та патофізіономіку. Чоловік міг поглянути на обличчя людини та вказати, які в нього можуть бути захворювання або проблеми зі здоров'ям. В Олександра є мали це індійський браслет з камінням. Вони бувають різних кольорів. Кожен відцінок відповідає за певну життєву складову. В чоловіка помаранчевий, це енергія. Є ці звуки, які я називаю сю. Хе, ху, сы, чуй си. И продолжаю опять. Чуй, хе, ху, сы, чуй си. И вот это занимаюсь, во-первых, это э, нужно для э, тех вот а, инсультиков особенно. Когда человек пальцами работает, пальцами работает, он пода подает сигналы органам, тем органам, которые участвуют в данном э, в процессе выздоровления. Вот. Этот человек может даже не двигаться, не двигаться, но если этот человек лежит мысленно и даже перебирает руками или шевелится ему, он подает сигнал оттуда сюда уж александр практикує вправи с китайської медицины за допомогою палочкой верби. для чего она нужна для того чтобы можно было вот такими упражнениями подавать сигналы и массировать пальцы не, не просто так а пальцы между пальцами вот так вот, вот. включая включая вот эту область. Почему? Потому что это область, кончая, Нейгуань точка есть, да? Вот. Далинь, Линь, Ли. Это точки, которые связаны с легкими, с сердцем и перикардой, которые очень важны для э, здоровья. Вот. И вот это вот упражнение дает массаж данных участков тела, на одной руке, на другие. Если женщина, это начинает с левой руки, если это мужчина, он начинает с правой руки делать. Если идет онемение, его надо это онемение убрать, оно, как правило, вот на этой стороне. То есть, опять-таки, берешь и массируешь. Если нет палочки, просто руками. С одной стороны, потом с другой стороны массируем. Очень много э, сердечников, которые потом страдают э, тоже инфарктами и инсультами сердечники. Есть точки, плаву он называется, это точка перикарда, которая успокаивает сердечную деятельность человека. Это на правой стороні і это на левой стороні життя після інсульту не кінець, це новий етап, який можна пройти з гідністю, силою волі і вірою в себе. Як говорить Олександр, те, про що ми думаємо, завжди відбувається. Тож нехай думки будуть світлими, а здоров'я міцним.